на первом послании к Коринфянам, 3 глава. Первое послание к Коринфянам, 3 глава. Прочитаем с 1 стиха. «И я не мог говорить с вами, братья, как с духовными, но как с плотскими, как с младенцами во Христе. Я питал вас молоком, а не твердою пищей, ибо вы были еще не в силах, да и теперь не в силах, потому что вы еще плотские. Ибо если между вами зависть, споры и разногласия, то не плотские ли вы и не по человеческому ли обычаю поступаете?» Господи, мы просим, чтобы Ты открывал нам себя, Господь, сейчас. Боже, настрой наши сердца, Господь, наши умы, чтобы мы могли слышать то, что Ты говоришь, понимать то, что написано, веровать всякому слову из Писания, Господи, и быть освобожденными, быть накормленными. Боже, слава Тебе. Созидай нас, пожалуйста, Господи, из нас этот духовный дом сегодня, сейчас, церковь, чтобы мы были как живые камни, устроялись в духовный дом, Твое тело, славим Тебя. Благослови нас, оживи нас, освежи, Господь, сейчас Твоим присутствием, во имя Христа. Аминь. Аминь. Итак, мы с вами продолжаем размышлять из этих нескольких глав, 2 глава и 3 глава первого послания Коринфянам. И в прошлый раз, в среду, мы с вами говорили о Духе Божьем, который объясняет и обучает нас, что нам даровано от Бога. Необходимо какое-то время для того, чтобы с момента, когда мы уверовали только и познали Христа, мы начали понимать, что же нам даровано от Бога. И для этого написано целое Писание, целая книга. И в этой книге не одна страница, и в этой книге не одна глава. И там не просто сказано, ну, Бог любит нас, слава Богу, точка, закрыли книгу. Но мы видим, каким образом Бог объясняет, открывает многоразлично, многообразно нам свою любовь. Открывает, сколько всего, каких удивительных богатств в Иисусе Христе у нас есть. Бог — это не просто субъект, который издает какие-то указы с неба и поставляет людей под определенные законы. И всякий человек, который исполняет эти законы, он хороший, и Бог его любит. И всякий человек, который не исполняет, и он не совсем хороший или временами хороший, Бог его не любит, и картина становится ясной: будешь хороший, будешь жить, будешь плохой, умрешь. Но мы видим, насколько Дух Божий открывает, Дух Святой, нам это многообразие всего, что даровано нам по дару благодати. Даровано. И мы понимаем, что Бог, который на небесах, Он в отношении человека имеет
дары благодати. И также сказано, что не видел того глаз, не слышало ухо, и не приходило то на сердце человека, что приготовил Бог любящим его. Итак, естественным умом мы, живя в этом мире без Христа, естественным умом понять, знать, принять, поверить то, что Бог приготовил для человека, не можем. Естественным умом не можем. Можем только Духом Святым. Можем только нашим оживленным духом это понять. И потому неудивительно, что все, что происходит в мире, и все, как мы видим, все, что в нем популярно, все, что в нем считается правильным, все, что в нем есть модным, все тенденции, все тренды и так далее, они не указывают на Христа. Они никак не указывают нам на Писание. Абсолютно никак не указывают на Божью благодать. Более того, самая страшная вещь для этого мира – это крест. Это место позора. Для мира написано, это проповедь о кресте, это безумие. Это безумие. Потому что когда мир, система видит крест, на которой есть всякий позор, всякое отчуждение, вся ненависть людей вылита туда, и мы видим, что там нету никакой славы с человеческой точки зрения. Мир презирает это место. Мир презирает того, кто на нем. Мир не считает это чем-то хорошим. Более того, страдания, которые есть в мире, мир тоже пытается, люди пытаются их как-то избежать. Абсолютно непонятная идея для этого мира, зачем вообще умирать за кого-то. Вообще непонятная идея. Причины для этого мира не ясны. Их можно знать, можно прочитать всю Библию, знать все повороты, знать все, как, куда заходит и выходит, все науки, иметь определенное знание. Но причина, по которой Бог отдал своего Сына, будет продолжать оставаться неясной, невоспринятой, непонятой. Почему? Потому что эту причину открывает только Божий Дух. Он дает понимание, когда, как написано, Бог Святым Духом изливает в сердце человека любовь, свою любовь. И тогда человеку вдруг, по непонятной для него самого причине, по причине непонятной для этого мира, становится ясно, зачем, почему, как так могло произойти, что крест Голгофа стала точкой отсчета всякого счастья человека, точкой отсчета для вечной жизни, точкой отсчета для восстановления, местом, с которого начинается исцеление, местом, с которого человек начинает верить, местом, где он получает надежду. И это абсолютно чуждо. Апостол Павел не однажды говорит, что проповедь о Христе это есть безумие. Безумие, и оно абсолютно неясно, непонятно, непопулярно и так далее. Мы с вами люди, в нашей естественной природе мы всегда ищем для чего-то причин. Мы очень интересное создание и действуем очень часто в естественных мирских причинах и следствиях. И это очень часто видно в отношениях, это особенно видно, если Анатолий будет плохо вести себя по отношению ко мне, то естественным следствием будет плохое отношение мое к Анатолию. Если он мне будет должен много денег, то естественно, душевно я не буду расположен, не буду естественным образом хорошо к нему расположен, как-то буду себя не очень комфортно чувствовать, что ли. Я могу показать, что вроде все неплохо, и сумма не так велика и так далее. Но по естественному предпочтению как-то такое будет, знаете, да, немножко так дистанция где-то в уме хранится, а потом и дальше. И так дальше. Это просто пример. И у нас с вами есть причины на все. В естественном человеке
подумайте об этом. Естественно, в нашем ветхом человеке причины есть для всего. Если вы кому-то завидуете, естественный человек всегда найдет для этого причину, абсолютно хорошую, чтобы за нее взяться. Если вы кого-то ненавидите, ветхий человек всегда найдет причину для того, чтобы продолжать это делать. Если я вру или соврал, или что-то сделал, естественный человек ветхий всегда найдет причину, зачем это было сделано. И весь спектр дел и все дела, которые производит ветхая природа, всегда есть целая масса причин для того, чтобы это происходило. Чтобы это происходило постоянно. Причины разного характера. В основном, конечно же, все причины связаны с тем, чтобы хранить свою собственную жизнь. Я соврал, потому что это было надо, чтобы мне не было плохо. Авраам, когда он пришел со своей женой к царю, необходимо было соврать, потому что могли Авраама убить. И он сказал, что я это сделал, чтобы мне было хорошо, чтобы мне самому было хорошо. Я этого испугался и нашел для себя глобальную причину, почему мне надо было жену свою отдать в рабство. Причина была связана с желанием сохранить свою собственную жизнь. И мы все сидим и смеемся, конечно же, над патриархом Авраамом, что он в тот момент был слаб в своем естественном понимании. Но такова природа нашего естественного человека. Да, он всегда для всего находит причину. Если бы вы могли подумать о такой вещи, как Божья любовь, и вы могли бы ответить себе и мне на такой вопрос: почему Бог нас любит? Почему? Никак, никогда. Почему? Ответы на вопросы, на сам факт, что Бог нас любит, а любит ли нас Бог, мы получаем из Писания. Эти ответы есть. И мы читаем в каждом Евангелии, что Бог нас любит. Иисус пришел в теле, чтобы передать и показать, и открыть людям любовь Отца. Это факт. Вопрос, а любит ли, имеет ответ. Любит, и Иисус пришел в этот мир, чтобы открыть эту любовь. Если вы хотите получить ответ на вопрос, как Он любит, ответ тоже есть. В Иоанна 3,16 написано, что Бог так возлюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного. Итак, как Бог любит нас? Так, что отдал Своего Сына. Написано, что Бог доказывает нам свою любовь, утверждает факт тем, что отдал Своего Сына. Итак, ответ на вопрос о факте у нас есть. Он доказывает, что отдал Своего Сына. Каким образом Он нас любит? Как много? Каким путем? Каким методом? Каким образом? Ответ тоже есть. Таким образом, что единственного, уникального, неповторимого Сына Иисуса Христа отдал за нас. А теперь подумайте над вопросом, почему Бог нас любит. Почему? Меня, Анатолия, Пашу. Почему? Если вы захотите найти ответ в Писании, скорее всего, прямого ответа вы не найдете. Прямого ответа, почему Бог так делает, вы не найдете. И он не лежит в плоскости естественных причин. Можно было так сказать, подумать, поразмышлять. Бог меня любит, потому что в определенный момент Он знает, что я в Него уверую. Потому Он меня любит. Бог меня любит, потому что я читаю Писание. Бог меня любит, потому что я исполняю Его волю.
Бог меня любит, потому что я проповедую Евангелие. Или Бог меня любит, потому что я Его дитя. Последний. Очень интересная вещь, что если вы продолжите свое размышление, давая вот эти ответы, почему же Бог меня любит, или любого другого человека. Иной пример. Легче всего, скажем так, проще поразмышлять над тем, почему Бог меня любит, и немножко сложнее, почему Бог любит какого-то странного человека в этом мире. Но меня понятно, я Божье дитя. Абсолютно ясно. Да? Причина ясна. А почему же Бог любит человека на улице, который не Божье дитя, и ведет себя абсолютно странно, ведет себя извращенно, очень странные вещи делает? Почему Бог его любит? И в сравнении, почему же Бог меня любит? Если вы проведете естественную связь между этими двумя людьми, мной хорошим и ним плохим, то вы придете к неизбежному выводу, потому что вы что-то делаете то, что надо, а он делает то, чего не надо. Но и эта причина неверна. Единственная причина, по которой Бог нас с вами любит и любит людей в этом мире, потому что это Его природа. Понимаете? Единственная причина, почему Бог любит людей в церкви и там на улице, потому что это Его природа. Нет никакой естественной причины, которую человек мог бы придумать для Бога, чтобы Он его любил. Даже причина то, что я Божий ребенок, не есть основоположная, что Бог меня любит. Я ним стал по дару Божьей благодати. Но изначально была Божья природа любви по отношению ко всем людям, в результате которой мы с вами стали Божьими детьми. И есть миллиарды людей в этом мире, которые не знают Бога, но Его природа Божьей любви порождает проповедь Евангелия в этом мире, чтобы кто-то, кто его не знает, в определенный момент мог его узнать, познать эту любовь и уже сам по себе размышлять об этих причинах. Почему же Бог меня избрал? Почему же Он меня любит? Итак, одну вещь, о которой можно подумать и размышлять, что единственная причина, по которой Бог любит, это то, кто Он есть. Она исходит из того, кто Он есть. Это Его изначальная природа. Бог нас любит не потому, что мы что-то делаем, а потому что это исходит из Его природы. Понимаете? Это неизбежное следствие Его природы, не наших действий, не наших поступков. Не потому, что в мире стало вдруг хорошо, а станет хуже, перестанет любить. То же самое касается нас с вами. И теперь вернемся к 1 Коринфянам, 3 главе, и тут сказано: «Я не мог говорить с вами, братья, как с духовными, но как с плотскими, как с младенцами во Христе. Я питал вас молоком, а не твердую пищу, ибо вы были еще не в силах, да и теперь не в силах, потому что вы еще плотские». Слово «не в силах» греческое слово «дунамис». Дунамис обозначает способность делать что-то. И дальше написано, что если между вами зависть, споры и разногласия, то это значит, что у вас нет способности делать что-то. Он говорит, что вы не в силах. Почему вы не в силах? Потому что вы плотские. А что за следствие того, что вы плотские? Что между вами ссоры, зависть, разногласия и так дальше. То есть у вас нет способности к чему-то, что есть от Бога. И очень часто мы хотим иметь эту способность. Допустим,
кто-то нас очень сильно обидел. Но вот обидел, дальше некуда. Плохое очень сказал. И есть такие болевые точки у всех людей. И дьявол эти болевые точки знает, потому что он изучает опыт человека 6000 лет. Он смотрит на каждого, изучает его опыт, изучает его болевые места. И вот когда это происходит, и бьют в самую больную точку, перед нами, как вроде, знаете, как вот говорят, в глазах потемнело. Аж потемнело. Так обидно стало, так стало больно. И когда это происходит, знанием и своим умом, мы как Божьи дети, иногда даже это все настолько потемнело, что мы забываем, что мы Божьи дети, и остается только боль одна, и все, которая делает что угодно. Уже даже не важно, что она просто делает. И все. Но когда мы своим умом начинаем думать и размышлять над этими вещами, и думаем, Боже, ну как это могло быть? Ну вот как на это смотреть? Как мне с этим иметь дело? Что мне делать завтра с этим? Что послезавтра? Как этому человеку в глаза смотреть? Что вообще делать? И мы умом понимаем, и Святой Дух нам говорит, что надо простить этого человека. Его надо простить. О нем надо молиться. Нам обоим необходима благодать и милость в эту ситуацию. И мы знанием это понимаем, но нету одной важной вещи. Нету вот этого слова дунамис, способность. Это сила, которая приходит от Бога, чтобы воплотить то, что здесь написано. То, что Святой Дух дает нам понимание в виде определенного знания, у нас нету способности, потому что так в глазах потемнело, что нету способности что-либо хорошее сделать в этот момент. Нету способности молчать, нету способности, не знаю, все что угодно, благословить, молиться. Нету ее, нету этой способности. И апостол Павел здесь об этом пишет, что потому что вы еще плотские, ибо если между вами зависть, споры и разногласия, то не плотские ли вы и не по человеческому ли обычаю поступают. Человеческий обычай – это то, каким образом действует человек из своей ветхой природы. Человек из своей ветхой природы всегда действует, завидуя, споря и творя разногласия. Всегда. Это всегда исходит из его природы. Тут не надо искать никаких причин и следствий. Апостол Павел пишет, что если вы плотские, то из вашей природы неизбежно выходит зависть, споры и разногласия. И мы приходим и в нашем опыте думаем, каким же образом, Боже, мне на самом деле иметь с этим дело? Потому что рассуждать, когда вас никто не обидел, и сидеть, размышлять о пространных темах, это всегда легче, чем прийти и рассуждать об этом, когда у вас потемнело перед глазами от того, что вас сильно обидели. Это всегда легче. И мы можем человеку, которого обидели, всегда дать хороший совет, что надо сделать. Как надо простить, мы будем рассказывать о многих хороших вещах, и это тоже хорошо. Но для того, чтобы произошло божественное, чтобы вот это, когда у нас потемнело, да, чтобы Бог пролил на это все свет, для этого нужна божественная способность. Для того, чтобы прощать, нужна божественная способность. Для того, чтобы любить, нужна божественная способность. Для того, чтобы благословлять людей, нужна божественная способность, понимаете, не естественная. Естественная способность, она исходит из природы ветхой. И она творит только зависть, разногласия и распри. Она не творит способностей для созидания. Для чего она творит способности? Для разрушения. И вы можете резонировать свои поступки как хотите, но все они направлены на разрушение. Потому что вор, как написано, Иисус говорил в Иоанна, пришел для того, чтобы украсть, убить и погубить, не для того, чтобы созидать. Можно объяснять причины своих поступков как хотите, как угодно. Резоны приводите хоть 1000, но все направлено на разрушение, а не на созидание. Для того, чтобы происходило созидание, нужна божественная способность.
Знаете, откуда божественная способность приходит? Из Божьей природы. Она приходит из Божьей природы. Понимаете? Мы с вами можем любить только из Божьей природы. Мы с вами можем прощать человека только из Божьей природы. Мы с вами можем проповедовать Евангелие благодати только из Божьей природы. Вы можете сказать человеку слова благодати только из Божьей природы. И вы никогда этому не найдете объективных, естественных причин. Понимаете, тут не надо искать причин. Природа божественная, которая в нас, посредством Святого Духа Иисуса Христа, выражает божественную способность к чему-либо, о чем написано в Писании. Это не то чтобы естественное следствие, это следствие. Это просто следствие. Ровно так же, как вы не найдете причин, прямых, горизонтальных, почему Бог любит меня, горизонтальных причин нету. Вы можете делать плохо, вы сделаете завтра плохо, но божественная природа от этого не изменится. Вы завтра сделаете второй раз плохо перед Богом, но его природа от этого не изменится. Завтра мир станет еще хуже. Примут еще какой-то пакет законов, который погрузит этот мир еще большую тьму. Но Божья природа в отношении потерянных людей не изменится. Она не изменится. Бог все равно будет посылать своих людей, чтобы найти погибших. Бог все равно будет продолжать их любить до определенного момента, как мы здесь читаем. Пока не будет взят от среды, удерживающей теперь. Пока Святой Дух и Церковь на земле. Потому так происходит. И для этого нету горизонтальных причин. И потому, когда происходят какие-то действия в Божьей способности, это вещь, которая никогда не будет связана с тем, что мы делаем и насколько мы преуспели в чем-то хорошем. Это просто исходит из природы Христовой жизни внутри нас. Только из нее мы можем любить. Только из этой жизни мы можем молиться. Только из этой жизни мы можем иметь видение и цель. Если вы подумайте о такой вещи, как божественная цель, которая может достигаться в нашей жизни или в жизнях других людей, то, говоря с людьми, вспоминая себя, вот мы жили раньше, да, представьте себя, там, не знаю, 15 лет назад, ну, до того, как вы уверовали. Какого рода цели стояли у нас вообще в жизни? У кого стояли цели долгосрочные, лет на 50 вперед? На 50 лет вперед у кого-то была долгосрочная цель? У кого была способность достичь такого рода долгосрочной цели? 50 лет, а 20? Кто-то ставил задачи хотя бы на 5 лет. Ну, хотя бы на 5 лет цель поставить. Вы не думали, почему целей не было? Я имею в виду индивидуально. Не цели, которые кто-то ставил для вас. Не целей государства, не целей континента, не целей союзов, партий, а лично ваших целей, которые были бы такими длинными и долгосрочными. Не думали, почему у вас не было цели? Почему жизнь бесцельна была? А теперь подумайте о целях, которые есть сегодня в нашей с вами жизни. У нас есть вечная цель. Вечная цель гарантирована Святым Духом. О Святом Духе написано, что Он залог нашего спасения. Он залог. То есть нам дали что-то наперед, чтобы гарантировать, что то, о чем обещано, исполнится. Бог дал нам себя, чтобы гарантировать, что то, что Он обещал, исполнится. И более того, гарантировал это настолько, что, как написано, клялся сам собой, не привлекая сюда человека. Потому что если бы мы с вами в эту клятву и в этот договор были привлечены, стопроцентная гарантия, что мы бы разломали весь договор, нарушили бы все обязательства. Мы бы вели себя хорошо до определенного момента, когда вдруг бы не ошиблись. И это поставило под вопрос всю нашу вечную цель. Но Бог позаботился об этом,
чтобы мы не были вовлечены в этот удивительный Новый Завет на крови Иисуса Христа. Чтобы там человека не было его природы. Там человек есть. Он предмет этого договора, скажем так. Да? Потому что Бог для него это все сделал. Сам это все сделал. Гарантировал это для человека. Но человек своими способностями в этом не участвует. И потому все, что делает Бог, все каким образом, почему Он нас любит? Потому что это Его природа. Почему Он нас милует? Потому что это Его природа. Почему Он дает нам по дару благодати и открывает Духом Святым? Потому что это Его природа. То же самое мы можем перенести на нашу с вами практическую жизнь. Потому что в естественном человеке тяжело делать правильные вещи. Не просто тяжело, а невозможно. Когда у вас в глазах потемнело от того, что вас обидели, в вашем естественной вот этой тьме сделать хорошего вы ничего не можете. Почему? Потому что нету божественной способности. Необходима Его способность. Способность Его жизни, чтобы что-то происходило совсем иного плана. И когда мы принимаем эту божественную способность от Бога, это является частью природы. И потому апостол Павел пишет простую закономерность, что не надо резонировать, почему вы вдруг разделились на группы. Аполлосовы правильные, кто там еще есть? Павловы еще правильнее. И самое последнее, Христовы, вообще самые правильные. Самые святые из всех. Просто вот самые. Иисус и они вот рядом. Вот просто вместе находятся. И Павел пишет, что нету причин. Не пытайтесь находить причины, почему вы делите себя на группы. Это абсолютно понятно. Потому что и первые, и последние, все плотские. И первые, и последние. Потому что между вами нет выражения божественной способности, божественной любви. Вы выражаете ветхую природу. Делите друг друга на группы. Доказываете, что первые не правы, вторые тоже, а третьи правы, а первым обидно и так далее. И есть всякое разногласие. И они не единомысленны. И Павел дает очень четкое понимание, что из ветхой природы, из плотской природы выходит всякое разногласие. И потому успокойтесь, не надо себя оправдывать. Все, что необходимо, это позволить Божьей жизни выражать себя. Позволить Божьей природе себя выразить. Чтобы было всякое устройство, была явлена всякая милость, всякая благодать, чтобы мы могли с вами прощать. Потому все вещи, которые мы хотели бы, чтобы происходили хорошего в наших семьях, в том числе, в наших семьях, где горизонтальных отношений в 1000 раз больше, чем тех, что у нас в мире. 1000. Потому что мы просыпаемся, и сразу идут горизонтальные отношения. Слово назад, слово назад, слово назад, хорошее, плохое, хорошее, плохое и так далее, и так далее. Много наслоенных этих отношений дома. Между детьми все это вместе. Иногда бывает так, что если дома находишься вот постоянно, и дети, и все вместе, и кто-то еще приходит к вечеру, сидишь, и уже ты просто не можешь голову свою найти в потоке этих горизонтальных отношений. И есть такое, иногда сидишь и думаешь, так все плохо или все хорошо сегодня? Что вообще было? Так много всего было, что я не могу понять, счастлив я или нет до конца. Да? Но то, что делает божественная природа и божественная жизнь внутри нас, которая дарована нам по дару благодати, она, все, что из нее выходит, делает нас с вами теми, кем Бог желает нас видеть. Понимаете? В момент, когда божественная способность прощает человека, мы с вами получаем невероятное удовлетворение. Вы больше никогда не думаете над тем, что а может не надо было этого делать, а может не заслужил он, а может надо было бы по-другому с ним поступить, чтобы он в следующий раз мне на шею не вылез. Может не надо было так прощать его уж, то так. Божественная способность никогда не задает таких вопросов и никогда не ставит таких причин и не ищет никаких оправданий. Она просто выражает себя. Бог нас любит, и Он не ищет для этого никаких причин.
Он не ищет наших поступков, Он не ищет нашего хорошего хождения, хороших слов, хороших дел. Он не ищет для этого ничего. У него просто это есть, потому что это часть Его природы. То же самое касается нашего спасения и дара единородного Сына для нас. Бог Его дал для нас, не ища никаких причин в нас самих, понимаете? Он это сделал, потому что Он любит людей. Он любит людей в церкви, и Он любит людей в этом мире. И по этой причине люди и Божьи дети имеют божественную способность искать и идти искать тех, кто погиб. Тех, кто погиб. И проповедь ровно такая, и она ничем не меняется. Она не менялась по отношению к нам, когда нас с вами Бог нашел по дару благодати. Ровно так же она не поменяется в отношении людей, которые пока не знают Христа. Почему так? Потому что это Его природа, она однородна. Однородна природа Его любви. Она не зависит от того, что человек делает, как он себя ведет. Аминь. Аминь. Боже, мы благодарим Тебя, Господь, и славим. Спасибо, Господи, за то, что Ты любишь нас, безусловно. Господи, без всяких причин и действий, требуемых от нас, Господь. Боже, спасибо, что все, что у нас есть, это дано по дару благодати, не отдел, по вере в Твоего Сына, Господь. Славим Тебя, Боже. Открывай нам, пожалуйста, то, каким образом Ты действуешь, то, каким образом Ты творишь свою волю, Господи. Учи нас, каким образом, Боже, хранить мир и прощать, и созидать, Господь, и творить всякое устройство и порядок, привносить всякий покой и надежду, Боже, в отношения между нами, в семьях, Господь, с людьми в мире Божьем. Просим, учи нас этим практическим вещам, как Твоя жизнь может все это реализовывать, Господь, внутри нас. Боже, славим Тебя. Благослови, Господь, этот день и предстоящую неделю, Господь, всех нас, Боже, куда мы будем идти, на работах, дома. Просим, Боже, за тех, кто болеет, может, в этот момент, Господи, храни и укрепи. Господь, храни нас на путях и дай нам, Боже, искать на предстоящей неделе, Боже, Твоего лица, Господь, везде, где мы не будем в хороших обстоятельствах и в плохих. Господи, славим Тебя. Славим, Иисус. Просим, подготовь также наши сердца сейчас, когда мы будем принимать причастие, будем размышлять о Твоей жертве, Господь, о Твоей безусловной любви к нам, о великом подвиге единородного Сына, нашего Господа, Спасителя, Мессии. Боже, славим Тебя. Просим Тебя во имя Христа. Аминь.